Посмотри в мои карманы, там есть то, что тебе надо. На моих экранах многогранны твои страхи. Я поверить не могу, то, что пережил недавно, и сейчас я подожгу то, что нужно тебе явно. Да, я другой, да, изменился, но желание пропало подарить добро вокруг. Мерз я отдал, он вернулся. Теперь гоняю быстро я, подрезаю и замечаю, что кого-то напугал, и бесследно я пропал.